Блин, ну когда же мы перестанем наступать на одни и те же грабли? Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны. Если б я был султан, был бы холостой. Делаю видео, делаю и вроде бы стараюсь в каждом видео разъяснить более подробно каждую тему, вроде бы обговариваю, но, видимо, что-то не до конца девушки, женщины понимают, то есть вопросы повторяются. Очень много от вас комментариев, очень много хороших комментариев, спасибо большое. Вот, и даже если посмотреть, Натали, спасибо огромное за ваши комментарии, очень позитивный человек, и как бы спасибо за ваши пожелания. Также Лена, Отто, видимо, очень распереживалась, смотря мои видео. Лена, вы не переживайте так. То есть ситуация, она как бы ситуация, жизнь все равно продолжается каждый день. Это не значит, что тут все так плохо, все так ужасно, абсолютно нет, мы живем каждый день, все хорошо. Вот, ситуация, соответственно, она сейчас такая, завтра она другая, как говорится, слава Богу, все живы-здоровы. Также хотел благодарить Таня, Джеки Чан под именем. Танюш, спасибо большое за вашу, как бы, мы очень хорошо, плодотворно с вами пообщались. Также спасибо, и постараюсь сделать видео по поводу нумерации домов, как и обещала. Спасибо также Мариям, подруге Таниной, тоже пообщались очень плодотворно, спасибо большое. Лариса также из Чехии, было очень приятно с вами пообщаться, очень прекрасная у вас замечательная собачка, внучка и дочка. Вот. Ну а сейчас как бы к теме. Много еще различных комментариев, всем спасибо огромное за ваш как бы настрой, поддержку. На самом деле вот очень сильно поддерживает ваши вот комментарии, какие-то участия. И я, в принципе, даже как бы и не думала, что будет такая реакция, что вы будете как бы так участвовать, именно как-то сопереживать, давать какие-то советы. Вот, сегодня хотела поговорить о многоженстве, так как даже вот такой вот вопрос сейчас всплыл. То есть я без имен, как говорится, фамилий. Девушке одной предлагают пойти второй женой в Египет, здесь в Александрию. Предлагает пойти мужчина второй женой. Пробовала, говорила вам, объясняла. Я не знаю, насколько это понятно, если это мы с вами как бы общались с помощью текстовых месседжей. Не рекомендую, неважно, он инженер, доктор, шейх, я не рекомендую идти второй, третьей, там, четвертой женой. Первое, почему не рекомендую. Дело в том, что, как правило, первые жены у них это египтянки. Да даже если не египтянки, они официальные жены у них. Вот, от них, соответственно, есть дети, и когда он будет брать вас второй женой, то вы 99% будете выходить за него замуж по урфе, то есть по брак, который не имеет под собой никакой силы. Вот. Для того, чтобы заключить официально брак, насколько я знаю, может быть, что-то поменялось за это время, российское консульство требует разрешения первой жены. Конечно же, разрешение первой жены они брать не будут. Соответственно, разговоры по поводу того, что он там вам обещает, у меня с моей женой очень плохие отношения, я с ней разведусь, не разведется. Детей они не бросают, очень редко. Бывают случаи, что разводятся, но очень редко. Потом, если вы становитесь его второй женой, то есть вы мало того, что неофициальная жена, то есть орфи, он вам скажет, по исламу это хорошо. Понятно, по исламу это хорошо, для него это, соответственно, будет халяль, а для вас это будет головная боль. С чем это связано? Первое, вы, соответственно, где вы будете свои... То есть по исламу, по шариату мужчине допускается иметь 4 жены. Это по шариату. Шариат подразумевает собой наличие шариатского суда. Египет – страна, которая живет по конституции. Здесь нету шариатского суда, здесь конституция, обычный суд. И никто делами шариатского плана заниматься, я думаю, что не будет. То есть ваши права второй жены никто отстаивать здесь не будет.
прав вы никаких не будете по этой бумажке иметь, если выходить замуж, то только по официальным документам. Но дело в том, что если он вам уже предложил идти второй женой, значит, он может как-то смухлевать, сделать с вами орфи, а потом, как говорится, попользоваться и отправить вас обратно. Таких случаев очень много. Различные шейхи, различные мужчины выписывают себя таким образом из России, с Украины, с бывших стран Советского Союза, бывших республик Советского Союза, выписывают наших женщин, девушек, даже девушки-девственницы едут, выходят замуж и потом таким же образом отъезжают обратно. То есть никакой силы этот брак орфи он не имеет. Вы, возможно, как новая мусульманка, под влиянием любви к религии, людям просто непорядочные могут этим воспользоваться. Он вам скажет: мы же с тобой заключили исламский брак, а на самом деле этот брак не будет под собой иметь никакой, как говорится, силы. И вы окажетесь в чужой стране, без знания языка, в какой-то квартире, куда он будет наведываться несколько дней в неделю, чтобы, как говорится, справить свою нужду, и все. И давать вас там кормить и поить. То есть, как правило, большинство случаев именно такие. Он женится на вас, снимет там вам где-то квартиру, или у него уже есть эта квартира, он вас туда поселит. Сколько дней он к вам в неделю будет туда приходить? То есть, по идее, мужчина, если он берет вторую жену, он, соответственно, должен, все должно быть одинаково. Сколько он к этой жене сходил, столько он к этой жене сходил. Столько сюда еды принес, столько сюда еды принес. Кто будет, где тот шариатский суд, если это брак шариатский, где этот шариатский суд, который будет регулировать? Он походит, грубо говоря, там неделю, месяц, два-три, а потом у него перевесит та семья, его египетская, конечно. Там дети, там все остальное. И он просто будет не соблюдать свои обязанности по исламу, которые он должен соблюдать. Где то учреждение официальное, которое будет регулировать приходы его к вам, который будет регулировать справедливость, где тот орган, в который вы можете обратиться для того, чтобы ваше право по исламу, вообще по жизни было урегулировано. Нету такого органа здесь, который бы занимался такими вопросами. Потому что Египет — это обычная страна, республика Египет. Здесь люди, все страна живет по конституции, а не по шариату. Поэтому все вот эти шариатские дела, браки орфи, какие-то там обещания, какие-то клятвы в том, что он будет соблюдать между вами справедливость, не будет соблюдать справедливость, не сможет. Поэтому те страны, где шариат, там все регулируется шариатским судом. То есть женщина, вторая, третья, четвертая жена, она пришла в шариатский суд, она пришла к кадию или к человеку, который занимается этим вопросом, и, соответственно, она высказывает свои недовольства. Она говорит: вот он, предположим, дает мне меньше денег, он меня не обеспечивает, меня это не устраивает, он ко мне не приходит, предположим, или приходит мало, или наоборот приходит много. То есть нету такого официального учреждения, которое будет заниматься этим вопросом. Поэтому все вот эти вот исламские дела, то, что вам говорят, обещают, понимаешь, у нас будет исламский брак, у нас там будет все по шариату, ничего по шариату у вас не будет. У вас будет как везде. Египет, республика живет, и Египет по конституции. Не наступайте на одни и те же грабли, на которые уже наступили, наверное, я не знаю сколько, не 1000 наших женщин, которые попались где-то. Это чисто мое мнение. И куча таких случаев, когда девчонки... Тут с одним мужем, когда у него одна жена, тут, как говорится, официальный брак должен быть. Соответственно, если какие-то проблемы, нужно тоже это выяснять. А если у него вторая жена, у первой жены, у египетской, у них здесь есть семья. Если он делает что-то не так, там под семья может заступиться. А кто за вас здесь будет заступаться? Вы здесь будете одна, без знания языка, без каких-либо прав по орфии. И он к вам будет приходить, справить нужду. Поэтому, даже если вы согласились, если все-таки мои убеждения не работают, если вы согласились идти ему второй женой, узнайте изначально, прежде чем ехать, где вы будете жить, какое он будет вам в месяц обеспечение предоставлять,
Что еще он вам будет давать? Обязательно, сколько дней он будет вас посещать. Вот эти вот вещи обязательно нужно знать. И желательно, конечно, чтобы вас кто-то сопровождал. Чтобы не получилось так, что вы поехали, как говорится, неизвестно куда, и он, как говорится, делает все, что ему не заблагорассудится. Потому что без знания арабского языка здесь очень сложно передвигаться, куда-то ехать, общаться по телефону. То есть с людьми общаться даже. То есть обязательно перестрахуйтесь, подстрахуйтесь по всем вопросам. Вот такое мое мнение по поводу многоженства. Если у кого-то есть какие-то счастливые случаи многоженства, буду рада с вами пообщаться и, как говорится, осветить это в выпусках. Но из того, что я знаю, все, как говорится, кейсы, которые я знаю, то, что, как говорится, прошло перед глазами, ни одного удачного случая вторых, третьих, четвертых жен я не видела. Только возможно, среди египтянок. Вот. Ну, а так как-то так. На сегодня все. Спасибо, что смотрели. Пока. Спокойно там вот лежат вверх. Чего там? Ты зовешь его? Да. Мяу-мяу, да? Это не мяу-мяу, это кыс-кыс-кыс. Это даже не говорит, это Это отзывается. Кошка.